Гром или Хочет кажутся жуткие, но на самом деле они безобидные, очень любят играть. Так они выглядят в скрытом мире. Самый известный из них Сарделька. Вот как выглядит Сердитый, как выглядит рисунок из интернета. Вот еще Сердитый и рисунок из интернета. А сейчас увидим, как изображают их яйца. Обычно они похожи на камень.